Нашли на Авито вот такой вот руль в ужасном состоянии и решили с ним повозиться. Обсудили, что будем делать, и приступили к разметке. Разметили, после чего специальным прибором сделали прорези для снятия фаски. Вырезали кольцо на ЧПУ, примерили и выкинули его нахер, потому что оно не подошло. Вырезали другое, покрасили его. Но что у нас получилось, можете посмотреть у нас в профиле.